«Авточас» с Александром Михельсоном. На радио «Комсомольская правда». Здравствуйте, уважаемые радиослушатели. В студии для вас, как всегда, работает Ольга Ведерникова и Александр Михельсон. Мои почтения, уважаемые радиослушатели, уважаемые автомобилисты. Традиционно вас приветствую особенно. И у нас снова гость в студии. Вот скажу я все-таки это. Я уж думал, вокруг транспорта люди с ума сходят, как только не сходят. Каждый по-своему. Да, и я в прошлой программе уже как-то намекал, думаю, наверное, когда-то кончатся эти люди-то, которые там у нас с автозвуком, люди всякие там, которые резину жгут, там 20 тысяч за час стоимостью. А нет, у нас в студии еще один совершенно уникальный человек, который путешествует на велосипеде. Да, давайте я его представлю. Никита Васильев. Он, на самом деле, родом из Чувашии. В пути находится уже 21 месяц. Да, вот только представьте, 21 месяц в пути на велосипеде. И днем, и ночью буквально, и летом, и зимой, и так далее. И зимой? Конечно, безостановочно. Мы сейчас будем подробно об этом разговаривать. Проехал он уже 31 тысячу километров, да, и вот сейчас, наконец, прибыл в Барнаул. До этого он был в Республике Алтай несколько дней назад. Сегодня он вот здесь и с нами в студии. И с нами рядом еще сидит Настя Сафонова. Это вот она планирует присоединиться сейчас к Никите и отправиться с ним в путешествие. Девушка, тоже, я понимаю, так уникально. Она бросила свою работу, причем когда-то она работала на радио «Комсомольская правда» в Новосибирске. Пару раз написала про Никиту, и вот теперь решила, все, да ну его нафиг, и я отправляюсь с ним в дальнее может быть, плавание. это любовь? Может быть, я думаю, ребята нам сейчас расскажут, наверное. Ну, давайте мы теперь выстраивать по порядку хореографию нашу, то есть с чего, откуда пошло вообще идея это поехать, и вообще суть этой поездки, она конечна, или это все теперь ехать или и это ехать? на всю жизнь? Как Форест Гамп, бежать и бежать. Да, здравствуйте, дорогие барнаульцы, и не только. Как уже повторились, я с Чувашии, с города Чебоксар. Сейчас я в дороге уже 21 месяц, 21 месяц, проехал за это время 31 тысячу километров. Как я сам называю, это большое восточное кочевье, данное 21 месяц. То есть у меня не больше, чем путешествие. Это как не путешествие, а кочевье именно, потому что зимой я уезжаю более в теплые края. То есть прошлая зима была у меня в Средней Азии, Таджикистан, Казахстан, Таджикистан, Узбекистан, Киргизия. Потом с весной я выхожу через Казахстан, когда уже потеплее становится в Сибири. И через всю Сибирь я поехал на Владивосток. Пока доехал до Владивостока, конечно, уже пришла осень. Сделал китайскую визу. И вот эта последняя зима у меня уже была в Юго-Восточной Азии. Никит, вообще зачем? Вот спрашивается, зачем? Да, цель мотается поездки. туда-сюда. Да. Такой цели поездки нет. Это путешествие ради путешествия. То есть я понимаю, это, наверное, лучшее саморазвитие. Дорога – это лучшее развитие, потому что встречаешься с многими людьми, общаешься, очень много познаешь. И я для себя еще в юности понял, что нужно путешествовать. Сам я, конечно, по образованию недоученный географ пока, да, то есть я бросил университет ради путешествий пока что, то есть занялся такой большой практикой, а такой прям цели нет, то есть я смотрю, познаю страны, людей, города, села. И по поводу юности я хотел ремарочку. А вам сколько лет? Чтобы люди понимали. Сейчас мне 25. 25 юности. Ладно. Нет, в мои почти 50. Александр, пересели бы так на велосипед сейчас и поехали? Нет. Не под пистолетом бы не пересел, потому что, понимаете, это же, как говорят, есть целых 9 типов людей, и они кардинально, некоторые друг от друга отличаются. Это я очень с уважением, совершенно серьезно говорю, отношусь к таким людям, которые готовы просто взять и такие вещи совершать, 21 месяц ехать на велосипеде. И потом еще один момент. Ведь действительно познание мира. Путешественники раньше, у многих же описаны эти истории путешествий. Это очень романтично. Действительно, нет. Это нужно как-то внутри это мироощущение иметь. Возможно, оно у меня к 80 появится, и я поеду. Понятно. А меня, знаете, смущает такое, я, может быть, конечно, какой-то материальный человек, но, как говорится, где деньги-то, Зин? Кто
плачем, на что ты живешь, что ты кушаешь, во что ты одеваешься. Нужны, вот, сколько ты не крути педали-то, а деньги нужны. Нас, кстати, не видят. Я когда зашел в студию, я знал, что вот приедет такой весьма уникальный человек. Захожу, а Ольга разговаривает с молодым человеком в синей рубашке, в брюках. Я так... Первая мысль, что это не он. Не может человек, который едет столько времени, так выглядеть. А это к тому, что вот действительно такой стиль жизни на какой-то период времени. Тебя встречают, я так понимаю, везде. Конечно. Девушки присоединяются. Да чего ж не ехать с другой стороны? Ну, причем рубашку-то, раз Александр сказал, Никитос купил рубашку специально, чтобы прийти к нам на эфир, вот и джинсы. Как, да, говорит, чтобы выглядеть прилично. Потому что идет быстрый износ вещей. Вот последний раз там покупал футболку во Вьетнаме, но она вся выцвела, вся в дырках. Поэтому То есть ты с одной футболкой из Вьетнама едешь сюда? До Вьетнама на велосипеде? Да, страны Юго-Восточной Азии, то есть через весь Китай после Владивостока, Вьетнам, Лаос, Камбоджа, Таиланд, потом снова через весь Вьетнам и уже назад, снова через Китай. Так знаете, все-таки где... Я бросил университет в 21 год, по-моему, это в 2014 году. И я отправился на большое кавказское путешествие. Отправился абсолютно без денег. У меня не было. Я взял 10 у меня рублей, были железные, и килограмм гречки я взял, потому что все, что деньги у меня были, что я заработал, я вложил в снаряжение. Это велосипед и остальные комплектующие. Вот, и поначалу мне приходилось заезжать в разные деревни, в села, смотреть, подъезжать к людям и просто просить какую-нибудь крупу, любую, там, гречку, макароны, ну, кому не жалко, там, отсыпать. Вот мне поначалу приходилось вот так вот выживать. Ну, было интересно, то есть это хорошо познаешь психологию людей. Как люди, кстати, относились? Ну, в целом, хорошо, положительно, то есть когда хорошо выглядишь и относишься к людям хорошо. Как ты относишься к людям, так и они к тебе относятся. И вот поначалу все было так. Я не снимал видео, но начинал вот вести свой как блог такой в интернете. Потом приехал после Кавказа, это прошло 14 месяцев, то есть 14 месяцев было большое кавказское путешествие. Потом я приехал на лето домой, отдохнул лето и поехал уже в Большое Восточное кочевье. И вот путешествие стало как моя работа, можно сказать. Ну, то есть первая поездка была, она конечная, то есть вы съездили, вернулись какой-то период времени? Лето, да, отдохнул. Ясно. И потом я просто приехал и решил, чем я хочу заниматься. Ну, потому что меня знают все как путешественника, только дома уже все. Федор Конюхов напрягся сейчас, мне кажется. Сидит и думает. Такое подрастающее поколение, да, на смену? Да, вот я отправился в Большое Восточное кочевье, но я... не снимал видео, только делал посты в Инстаграме. И начал я снимать видео только спустя год путешествия в Китае. Потому что я когда приехал в Китай, я понял, что фотографии это просто не передать. Ну вот, потому что, тем более на телефон я только снимал, у меня не было каких-то суперкамер, фотоаппаратов. И я понял, что нужно что-то делать. Ну, я начал снимать видео, чтобы больше эффекта было от Китая. Я начал снимать. Вот я, к сожалению, не видел. Ну так, мы ушли чуть-чуть от вопроса, а Ольга, тем не менее, задала совершенно конкретный вопрос. Нет, я к вопросу прихожу. Кто спонсор? Да, нету спонсоров. Вот у меня есть свой видеоблог, и люди, которые смотрят мой блог, они уже хотят меня поддержать. Периодически деньги скидывают. Да, ну как называется, донатят. Да, это деньги небольшие, конечно, но я уже не голодаю, не хожу, не выпрашиваю у кого-нибудь гречки, там не прошу, то есть так хватает на еду. Вот. Ну да, конечно, если футболку раз в год в Вьетнаме покупать, то на гречку там можно вполне хватает немножко. Но появляются компании, которые все-таки хотят меня поддержать. Ну, в основном это чувашские компании, которые просто смотрят на мою идею, на мою вот эту дорогу, и просто даже из уважения ко мне поддерживают, спрашивают, что мне нужно, но я по скромности все равно от многого, конечно, отказываюсь. Так. Ну, не больше миллиона, я так понимаю. Да какой миллион, конечно, нет. Ясно, ответил на вопрос. Ну, понятно. Да. То есть есть там условные помощники. Нет, здорово. Тем более сейчас же интернет позволяет это очень здорово все делать. Вот у вас есть какой-то на Давайте YouTube... сейчас прервемся буквально, на рекламу на 2 минутки. Не переключайтесь. Напомню, в гостях у нас путешественник Никита Васильев, и где он был, и чем это завершилось, и когда это завершится, он расскажет после рекламы. Не переключайтесь. Авточас с Александром Михельсоном. Авточас с Александром Михельсоном. На радио «Комсомольская правда».
И снова здравствуйте, рада приветствовать всех, кто присоединился к нам только что. Напомню, в студии для вас работает Ольга Ведерникова и Александр Михельсон. И у нас в гостях находится путешественник Никита Васильев, который в пути уже находится 21 месяц, это почти 2 года уже. На велосипеде. Да, на велосипеде крутит педали, На проехал уже 31 тысячу километров и, наконец, приехал к нам в Барнаул. Ольга, вы произносите эти цифры как-то без пиетета. 31 тысяча рублей. Я жене сегодня... Рублей. Я говорю, у меня на эфире сегодня будет человек 31 тысячу проехал. Она так, слушай, я за год 10 проезжаю на машине. За год 31 на велосипеде. Жуть просто. Нет, в хорошем смысле, в хорошем смысле. Следующий вопрос, логичный, вытекающий. Пробеги. То есть вот как вообще процессно все это происходит? То есть утром вообще где вы спите? Ну, быт, в общем. Мой, да, быт, да. Ну, в среднем я передвигаюсь по 100 километров в день. Это, 100 километров? Да, ну для меня это как бы норма. А скорость какая? Средняя 20 километров в час. Ну, в зависимости от погоды, естественно. То есть погодные условия очень сильно влияют, ветер очень сильно влияет. Но в среднем, если нет ветра, то есть 20 километров в час стандартно, и по 5 часов ходовых получается, ну, не считая отдыха, вот, и получается 100 километров, это в напряг. Но рекорд мой был 245 километров за день. Это было в Казахстане. Под горку. Ну, а у велосипеда мотора никакого? Нет, сразу конечно, спросим. Конечно. У меня уже ноги как мотор, как два поршня, то есть нет никаких моторов. Сейчас же всяких там этих приделали моторчик электрический и попер. Ну, правда, а ночуешь где? День проехал, ночевать где-то? Только в палатке. То есть все автономка, палатка, еда, по возможности вседа в котелке. Ну, а зима, извини меня. И зимой в палатке тоже спал. Попадал вот как раз, когда ехал на первую зимовку там в Среднюю Азию, в Казахстан. Я в Казахстане был в декабре. То есть я попадал в бураны снежные. Было очень, конечно, весело, но такая закалка нормально. То есть степь абсолютно снежная, заснеженная. Были много моментов, по снегу спал, прям, или ложился по сухой земле, просыпался, все в снегу уже выпадал за ночь. То есть много таких. Слушай, ну а не хочешь обратно в комфорт-то? На диван? Нет, посмотреть телевизор. Честно, я вот приезжаю к кому-нибудь в гости, много людей вот сейчас по России зовут, много знают людей, и я понимаю, что больше там 2 дней не могу сидеть на месте, просто мне уже комфорта, я начинаю тухнуть, мне нужно движение. Вот, я не могу выспаться вот в квартире обычной, не могу спать почему-то. Вот я могу только в палатке высыпаться. Нет, не могу. А скажи, вот у тебя палатка с собой, ты же везешь такой багаж достаточно, я понимаю, какая-то плитка, надо на чем-то готовить, да, какие-нибудь котелки, это же тоже все необходимо? Да, конечно, у меня есть баллон газовый небольшой, но это на всякий случай, то есть готовлю я в основном все на костре, потому что, это запасной баллон, просто мало ли, просто будут затяжные дожди, и вот и в те моменты я его использую. Вот, ложка, обычный, стандартный, в принципе, туристический набор. А велосипед тогда, я извиняюсь, какого размера у вас? Да, обычный. Что за велосипед? Он дорожный, ну, фирма американская велосипеда. Я просто вот совпало, видимо, я вчера полчаса я сидел и рассматривал велосипеды. Ну, себе хочу купить велосипед. На что мне сказали, вон в прокат сходи, накатайся там, час, тебе хватит, наверное. Тут человек 21 месяц едет. Ясно. Но это какой-то хороший велосипед, я так понимаю, качественный, который все это выдерживает. Да, конечно, но от изначального велосипеда уже ничего не осталось. То есть почти все это расходники, только приходится покупать, все изнашивается при такой эксплуатации надежной. То есть, ну, естественно, стараешься что-то получше поставить уже, то есть руль под себя подстраиваешь, другие там формы берешь, то есть экспериментируешь с велосипедом, как с любой техникой, так стараешься получше. Если ну, это уже не первый велосипед, я так поняла, цена вопроса вообще вот такого велосипеда, чтобы далеко поехать? Ну, не обязательно должен быть крутой, как многие думают, надежный. Во-первых, за техникой всегда нужен уход, он может быть и не супер там дорогой, но нужно ухаживать и вовремя все менять. Если все вовремя менять, то естественно, не будет таких неожиданных поломок там где-то в дороге, где приходится потом стопом ехать. Я понимаю, это еще велосипед, и должен быть какой-то такой международный бренд, чтобы вы там приехали в Китай и на него что-то купили, а потом приехали, я не знаю, в Тыву и там тоже что-то на него купили. Ну, такого не бывает иногда. Все равно везде разные, как говорится, пазлы, то есть какая-то часть не вставляется, то есть надо все менять, либо вот такая вот маркетинговый ход. Запчастей не возите с собой? Не, вожу самое необходимое, что может быть. А что, вот мне интересно? Ну, например,
Ну, во-первых, какой там набор? Шестигранные ключи, это для ремонта, масло, смазывать цепь. Обязательно Шины. нужен петух, это кронштейн, ну, называется петух в народе, но это кронштейн заднего переключателя. Как раз в Китае у меня была с ним проблема. Я все хотел купить, но что-то откладывал, не мог найти, и в итоге у меня пришлось автостопом в Китае добираться до города. То есть есть такие моменты, все не усмотришь просто тоже. Никогда у меня не ломался. Ну, кстати, про автостоп. Я знаю, что ты некоторое время путешествовал автостопом, да, было? Да, первое время я путешествовал автостопом, это уже 18 лет первый раз, вот после школы. Я объездил Украину, Белоруссию, так, больше, можно сказать, бродяжничал, там ездил. А родители-то как к этому относятся? Порят, когда приезжаешь? Нет, все хорошо с родителями. Поначалу, конечно, не понимали. Они переживают, во-первых, наверняка. Да, конечно. Мама всегда будет переживать. Когда совсем нет денег, гречки охота поесть. Наверное, мама скидывает. Нет, никогда. На карту гречки скидывает. Ни разу никогда такого не было. Следующий вопрос. Просто время быстро проходит, а вопросов много. Языковые барьеры, вот я извиняюсь, Китай, автостопом, это как? Вы как там с ними? Не автостопом, велики. Китай там только великом, нет, да. только великом. Ну, когда путешествуешь на велосипеде, все-таки общения не так много происходит, например, как автостопом. Ты общаешься, когда тебе нужно, то есть ты все сам на себе, в дороге, но с языками, честно, я не силен, я не могу запоминать слова, вот я заехал в страну, выучил, какие мне надо, в другую страну уже заехал, я их уже забыл. И вот так вот у меня получается, то есть долго они у меня слова не держатся. Поэтому вот с языками у меня не очень, но самое необходимое учишь. Ну, то есть какой-то вот, как обычно, это там смесь английского и... Да, но есть универсальный язык жестов, он универсальный во всех странах. Моя твоя понимает how much, то есть, да, понял. То есть с этим нет проблем. В принципе, нет. Да, интересно, потому что, ну, все-таки вот другие, причем такие настолько разные страны, что ясно. Пересечение границ, это как происходит? Ну, с загранпаспортом, естественно, но единственная страна, где у меня нужна была виза, это Китай. Ну, еще Камбоджа, но она делается, то есть на самой границе, я считаю, что виза не нужна, по сути. Но в Китае надо было заранее, я 2 недели ждал в Владивостоке, сделал 2-кратную визу, и вот единственное Китай, а в остальном никаких на границе проблем не было, все нормально. А морские какие-то участки, они все равно возникают, паром какой-то, Нет, да? ни разу у меня пока не было. То есть все полностью по суше? По континенту я сейчас пока, да, проехался. А скажи, а вот в Барнаул ты приехал, здесь ты как-то познакомился с кем-то или были родственники, друзья, заранее их знал? Ну, в Барнауле я уже 2-й раз, вот еще тогда я проезжал, когда через Сибирь, но тогда меня, по сути, встретили, но я город не видел, я жил вот в одном районе силикатном, меня там позвали в школу, то есть я урок там провел, и Барнаул для меня такой все равно темная страна такая осталась, я поехал дальше в Новосибирск, а вот сейчас меня уже люди знают, то есть, и вот на выходных мы ездили на покатушку на одно озеро, вот близ там Новоалтайска, познакомился с велосипедистами, вот, и велосипедисты теперь знают, как, и вот, много друзей уже. Ну, то есть ночевал, я так понимаю, ты тоже где-то у них, да? Да, сейчас пока ночую, вот, нужно некоторые дела по снаряжению сейчас делать, и вот пока я здесь еще остановился. Да, вот так. Не, ну да, у такого человека много друзей, и это же человек-то уникальный. Пока одна девушка собралась ехать. Да, ну, кстати, да, вот я напомню, с нами сидит рядом Настя Сафонова, которая бросила работу и решила ехать вместе с Никитой в путешествие. Настя, тебе-то зачем это надо? Он тебе нужен или путешествие? Я уже какой месяц пытаюсь ответить на вопрос, зачем мне это надо. На самом деле мы познакомились по работе, то есть я тогда тоже работала в «Комсомольской правде», только в Новосибирске. Оля, вы не уезжайте только, смотрите, а то вы сейчас Это было обычное задание, мне просто нужно было написать про него новость, написала, подписалась, начала следить, и через полгода примерно мы начали переписываться, общаться, и, ну, как-то так само собой получилось, что я уже поняла, что дальше хочется тоже отправиться куда-то в путь, теперь уже в качестве девушки. Буквально недавно мы общались около года, а встретились только недавно. На раме повезет или как? Или вы... Нет, все цивилизованно. Я боюсь, что у вас не просто в качестве девушки, а вы в качестве путешественницы. Если бы на раме, там, ну да. Нет, конечно, в качестве спутницы, в качестве помощницы, то есть нужно будет физически быть не боитесь? Здесь сложно сказать, боюсь ли я не пробовала. Но вот есть сейчас опыт, в пути нет? я и узнаю. Ну, опыт городских передвижений на велосипеде есть. 100 километров я один раз буквально проходила, и все.
Ну, минутка у нас остается буквально, то есть вот так, вот так. Ну, я не знаю, что даже сказать. Я вот с открытым ртом сижу, смотрю на это. Ну, Нет, Настя, здорово, интересно, вот, а если романтично, ты, красиво. если где-то на половине пути ты поймешь, да я больше не могу крутить эти педали, меня все нафиг достало, но я его люблю, что ты будешь делать? Ну, как-то он своим примером показывает, что нет такого слова «не могу». Нужно как-то через себя переступать. Ну, мы сейчас хотим такой сделать проект, видеопроект как раз на моем канале, то есть как из обычного, можно сказать, офисного планктона сделать такую дорожную волчицу. И Вот, мы давай будем все- сейчас прервемся на выпуск новостей, и потом ты расскажешь, как из офисного планктона стать путешественником. Не переключайтесь. «Авточас» с Александром Михельсоном. «Авточас» с Александром Михельсоном. На радио «Комсомольская правда». И мы продолжаем наш эфир. Напомню, в студии для вас работает Ольга Ведерникова и Александр Михельсон. В гостях у нас находится Никита Васильев, путешественник из Чувашии, который доехал до Барнаула. 31 тысячу километров он Вот, преодолел. 31 тысячу километров, 21 месяц на велосипеде ехать. Это Да. невыговариваемо. И вот В там, общем, Конюхов напрягся сильно. да. Так. Никита нам начал говорить о том, как же из офисного планктона, у меня сегодня уже с языком все, стать очень клевым, крутым путешественником. Как, Никит? Ну, сейчас, конечно, вообще это путешествие стало в тренде, мир уже стал открытый, многие люди хотят путешествовать, смотрят на других путешественников, заряжаются. Вот это главный показатель моей работы, когда люди пишут мне отзывы, что кто-то купил велосипед, куда-то отправился, глядя на меня. Вот. И, конечно, люди вначале задают вопрос. И вот всегда первый вопрос у многих – это денежный, финансовый. Вот опять же. Я всегда говорю, когда вот человек ставит во главу деньги, то есть финансовый вопрос задается, он никогда не сможет путешествовать нормально. То есть, потому что когда я начинал путешествовать, я о деньгах абсолютно не думал. Я просто знал, что мне это необходимо. И... Не, ну а теперь-то вот уже получается девушка, а там еще, глядишь, еще, или ты одну только берешь. Еще. Посмотрим. Просто я памятую о фильме «Форест Гамп», там в финале-то с ним бежало, там много народу, там, глядишь, уже караванчик такой, раз, и поехал. Нет таких планов? Посмотрим, пока я насчет этого не знаю. А потом, понимаете, появляется маленький велосипедист. Куда вы с ним как? Вы продолжите Да свой путь? Но мало ли. Можно и с коляской путешествовать, много О, боже есть мой, они других стран. сумасшедшие. Много возможностей. Еще хотел спросить, гаджеты какие-то, вообще вот кроме там для пропитания, добычи и прочего, еще что в комплекте? Ну, конечно, нож, естественно, который в Тибете приобрел. Телефон-то есть? Телефон есть, да, для связи. Была камера, которую я потерял на Алтае, на горном. Сейчас приходится думать над ней, что придумать. Вот. А так ничего сложного на самом деле, ничего такого сверхъестественного. Ну, есть солнечная панелька у меня, солнечная зарядка, то есть открываешь и заряжает телефон при хорошем солнце, как от розетки. Вот. И, в принципе, ничего такого больше нет, чтобы там. Ну, наушники, может, там что-то. Да, конечно. Музыка. А вообще вот это все время, меня очень волнует этот вопрос. Все это время вот ехать 100 километров, ну, сколько вот времени уходит, чтобы 100 километров проехать? Ну, сейчас больше, наверное, 100 получается, потому что Нет, световые по дни... времени. 5 вот часов, получается. Ну, 20 это километров в ходовые час, 5 да? часов, ну, Ага. грубо говоря, с отдыхом где-то, может, часов 7-8. Но сейчас световой день большой, и можно больше 100 километров проезжать. То есть, если рано просыпаться, можно много, тем более днем жара, как бы с утра проехать там половина, потом отдых, потом вечером. И вот, тем более сейчас в Алтайском крае очень много комаров. К сожалению. Я спустился давно, не привык к комарам, и очень тяжело немножко ночевку ставить, палатку еле-еле я вот последний раз поставил, и приходится много ехать, не хочется на ночевку даже вставать, потому что знаешь, что тебя ждет там. Ясно. Так вот, вопрос-то, вот, ну, там, условно, 5 часов едешь. Что в голове-то? Медитация? Ну, очень много всяких моментов, но в основном это, наверное, раздумываешь о людях, которые тебе попадаются, то есть рассматриваешь характеры, то есть такой анализ идет людей. Ну, то есть не слушание музыки, там, аудиокниг. Это тоже, да, и аудиокниги, но всего так подряд. Устал слушать музыку, слушаешь там
раздумываешь над чем-то, или просто ветер слушаешь, вообще хочется ни о чем, смотря что вокруг. Ну, в общем, медитация, Да. своего рода Если медитация. по природа, сути. не хочется ничем забивать, вот там едешь где-нибудь в Горном Алтае, а если где-нибудь по городу едешь, хочется, конечно, музыку включить и не слушать. Вопрос безопасности. Вот едешь по обочине дороги. На дороге сейчас очень нагружено, Мгм. если я правильно понимаю. Да, как вот тут по встречке, то есть на встречу едешь Нет, я потоку еду, или то есть по ходу велосипед потока? должен ехать, это считается автотранспортом, По и ходу поэтому он должен потока. ехать по ходу, да. Так, ничего не Нет, слава приперло. богу, но я честно скажу, вот после Азии, наверное, самые опасные дороги это в России. Все-таки не Китай, хотя там движение тоже сумасшедшее, но его просто нужно понять. Это Да, кажется, да. кажется, что хаос, но на самом деле это свой порядок просто. И нужно влиться в струю и ехать. Но там водители водят, во-первых, не ездят так быстро, как у нас, и дороги намного лучше и шире в Китае. Вот я сейчас проехался по Чуйскому тракту, и вот я скажу, что от Барнаула до Новосибирска самая опасная вообще дорога и самая плохая в России, потому что она очень нагруженная. Асфальт в целом хороший, но она очень узкая и нагруженная. То есть Фуры вот эти, да, вот я почему и спрашиваю, что это же, представляете, вот эти многотонные фуры. обочины просто нет для велосипеда, нету места, и приходится ехать просто по грунту с рядом. Я нигде так не ездил. Это единственная трасса, вот и она опять впереди у меня сейчас опять снова предстоит. Вот я опять боюсь. Никита, а какие экстремальные условия вот на пути были? Что-то, может быть, происходило, там приходилось выкручиваться? Ну, много экстремальных, то есть забирали в полицию там в Китае. Ну, все равно как-то не знаешь, что ожидать, языка не понимаешь, они тебя взяли, там вот посадили. Из-за чего взяли? И, просто так, выяснять, кто я, потому что Китай все-таки как бы немножко такая закрытая страна, и я там заехал куда-то вглубь. Шпион. Да, может, я шпион, и вот искали там они переводчика, через переводчика со мной общались по телефону. Вот такие моменты были. Ну, а таких экстремальных, чтобы там что-то жизни угрожало, слава богу, не было. То есть с людьми все нормально, контакты быстро нахожу, с любыми много в гости приглашают в Азии, там Вьетнам, например, там Таиланд. Вот смотри, ты ведешь блог. Давай сейчас скажем нашим радиослушателям, вдруг кто-то посмотрит, вдруг кто-то потом чем-то поможет, где посмотреть твои видео, твои фото и так далее. Ну, можно в любом поисковике написать «Чувашский путешественник», там Никита Васильев, просто «Чувашский путешественник», все там, все ссылки будут в Инстаграме, ВКонтакте. А YouTube-канал сколько подписчиков? Ну вот я начал с Китая, получается, ему чуть больше полугода, сейчас 3000, пока немного, но все-таки... Я вот здесь смогу помочь, у меня больше намного, мы обменяемся потом. Да, я думаю, у вас там... Почему-то у автообозревателей всегда очень много подписчиков, велосипедом все-таки не так много. Ну, мы будем работать но над надо, этим. да, развивать. Да. Ясно. Ну, еще... А куда, вот ты смотри, сейчас ты поедешь с Барнаула, куда дальше? Сейчас на Новосибирск, а с Новосибирска уже все поверну на запад, на Омск, а потом через Урал, Екатеринбург, Пермь, Ижевск, через Йошкар-Олу и уже домой на Волгу к себе, в Чебоксары, Чувашию. Я смотрю, Настя, сейчас закруглились такие глаза, которые предстоит тоже проделать этот путь, да? Нет, ну я, конечно же, морально готовилась к этому, правда, все равно только в дороге, наверное, пойму, что это такое, крутить педали по 100 километров. Никита просто такой, он сейчас как личный тренер у меня. Например, в Горном Алтае нужно было проходить тропками сложными, не теми, по которым все ходят, а только самыми такими... На велосипеде? Нет, пешком мы еще Пешком. ходили, пока мы так тренировались еще пешком. А сейчас я знаю, что вот он проезжает 100 километров в день, мне нужно будет почти столько же он не проезжать. готов уступить-то так? Ну, по он говорит, 70 что готов, но я где-нибудь. думаю, что это только первые дни. Настя, ну смотри, понятно, вот мальчишки, там, парни, мужчины, они мужчины, да? Ну ты девушка, надо с утра встать, там, может быть, где-то подкраситься, где-то что-то там, помыться. Вот комфорта нет. Ну, это такой быт, который можно создать, в принципе, в любых условиях. Ну да, потому особенно что, где ты в саванне находишься, создашь ты их или степи. да, в дороге особо на внешность уже не так обращаешь внимание, как здесь, например, в городе. Буквально вот сегодня мы чуть ли не поругались из-за того, что я накрасилась. Поэтому здесь такой уже быт немного меняется, и запросы, конечно, Ну, и другие. потом, может, какую-нибудь раскладную с собой там ванну можно взять, джакузи. Нет таких пока? Нет, ну вот сейчас в плане быта, конечно, мне станет вот проще. Вот я говорю, вдвоем разделять труд. Проще или сложней? Ну, конечно, я буду уступать, конечно, я буду иногда, может, чуть там ругать, когда медленно будет ехать, все-таки вначале. Ну, я все это понимаю, просто надо не забывать это, но в быту, конечно, это проще, потому что кто-то ставит палатку, кто-то костер разжигает, а так приходилось все одному делать.
Ну, сейчас нам предстоит проехать около 3000 километров еще. Это, конечно, не 31 тысяча, но для меня и 3000 Ну, на это тоже велосипеде, немало. я вам скажу, тоже не слабо это, наверное. Ну, а, кстати, Никита, интересно вот по поводу девушек. Наверняка же тебе не одна Настя там списывалась с тобой там как-то, и, может быть, там и в любви Ну, что, признавались. это любовь. Нет, ну мне же тут интересно, как сердцу вот не девушки прикажешь, реагируют на ну. путешественника? Кто-то Ну, это вот как авантюра, да, В посмотрели. обморок все падают. Да. Такой мужчина, штабелями. Ну, конечно, много пишут людей разных, ну, поддерживают. Как и путешественники всегда, наверное, думаю, вы привлекали внимание многих. Ушел от ответа, считай. Ясно. То есть вы сейчас едете условно 3000, эти, это так для вас прокатиться немножко на зимовку, да, отдыхать будете, да, а потом какие-то планы? Ну, пока нет никаких планов, то есть, может быть, уже строить там семейный очаг или дом нужно строить. Ну, как-то хочется немножко в другое русло тоже повернуть жизнь. Просто, чтобы Конюхов немножко расслабился, а то там, может быть, там что-то еще какие-то... Ну, то есть в планах когда-то остановиться все-таки это есть, да? Конечно, немножко поднадоедает, тоже хочется, хоть не только быть гостем, но и хочется быть хозяином, чтобы приглашать таких же путешественников в гости, все-таки вот так вот. Ну, интересно, а вот если бы ты решил остановиться, то где бы жил? Ты вот проехал столько стран, столько городов. Ну, сейчас мне вот из последних, конечно, на Алтае горном очень понравилось, именно природа. А так, конечно, родина, Чувашия зовет, все-таки люди как-то, ну, свое как-то, ну, не знаю, ну, посмотрим, как я не загадываю, но хочется и там, но подальше в природу уйти. В городе все. Да не, лучше Барнаула нет, все равно. Это-то очевидно. Приятный город Барнаул, сколько уже дней гуляем, честно, мне очень нравится, такой спокойный, ну, еще лето, и выходные, вечером вообще как-то машин нет, и мне нравится. Разъехались все. Нет, действительно комфортный город. Мне тоже Барнаул нравится. Вы удивитесь, но мне правда нравится Барнаул. И вроде как и не совсем деревня, и при этом доступность транспортная, и центр красивый. Понятно, сколько у нас времени-то остается? У нас практически не остается времени. Ну вот что ж, еще один совершенно уникальный человек у нас в эфире побывал. Я уже теперь не зарекаюсь, я уже думаю, после автозвуков этих, когда там включают музыку, вылетают стекла, и спрашиваешь, зачем, а они не могут ответить. Они говорят, да ну вот так мы так это просто клево. сжем. Вот этот вариант мне куда более приятен, так скажем. Но это действительно здорово. Это как-то... Почему так Пауло Коэльо мне вспомнился там про путешествие, познание мира. Это же фантастика. А, Никита, нет такого желания сделать какой-нибудь, организовать какой-нибудь велопробег, собрать там, я не знаю, кучу велосипедистов и с ними куда-то отправиться, что-то покорить? В принципе, так и получается сейчас в городах, потому что приезжают, организовывают тоже как бы, ну, и со мной тоже, то есть я как организатор почти, ну, ради меня, ну, не ради меня, но половина от меня. И вот получается, но такого организовывать пока не хочется, честно, я не такой публичный человек, наверное. Мне все-таки хочется как-то тишины, вот так вот, когда приезжаешь после дороги, хочется вот отдохнуть. Ну да, Слушай, я знаю, вот 31 тысячу проехать. Ты выставлял у себя в блоге, что тебе на Алтае сделали там небольшие подарочки. Расскажи кратенько. И вообще, что дарят тебе люди? Да, много сувениров разных дарят. Вот, сейчас вот магнитик подарили там семьи, вот, которыми познакомились. Ну, все-таки Барнаул, в основном Алтайский край ездит, Горный Алтай, там уже со многими познакомились, когда были. И вот тоже магнитики дарят. Ну, такого иногда мне приходится, честно, передаривать, потому что это вести очень тяжело. Почты можно отправлять почту, но что-то не делаю. Я таком коллекционированием не занимаюсь вещей. То есть могу передарить, и то есть как-то всем хорошо получается. Я на память оставляю мне, ну и никто не в обиде. Ну да, такой мешок с собой магнитиков-то возить по всему свету тоже. Да, просто это очень много будет. Лучше деньгами бери. Зачем эти магнитики? В эквиваленте. Ну, время у нас подходит к концу. К сожалению. Да, спасибо большое, что, Никита, что пришел. Настя, тебе тоже. И вам удачного пути, ребята. Спасибо большое. «Авточас» с Александром Михельсоном.